Эй! Вот это мы попали. Это колесо большое. Ну, в колесо воткнулся, ничего. То, что там непонятно, куда одеваться. Не знаю. А может, вообще крылья пометны. Правильно, потому что это то, что может спасти наш несчастный народ. Поскольку наш несчастный народ, в общем, в основной массе своей забил на спорт окончательно. Готов к труду и обороне. 전방에 사고 나발 주의 바랍니다. 어머, 사고 났어. 빨리 와. Ебать, Толюша. Понятно, да? Вот. Полощи ты, если ты особо не будешь. Да. Я говорю, а свой это когда? О, Господи, о, Господи, о, Господи, быстрее. Ты что, долбоёб? Ты чё, блядь? Ты чё, дебил, блядь? Пиздец. 땅도 크기만 한 데인데 잘못해가지고 빠져버렸어. 오, 빠졌다. 터졌다. 넘어갔다. 어.